Друзья, пилил ролик для вас по поводу Хонды. И так сложилось, что многие видео, которые я нарезки делал, они удалились вообще нахрен с телефона. Я сидел там, клацал, мне не хватало места, и я случайно удалил не ту папку, которую можно было удалять. Ролик уже был реально вчера готов, я его уже собрался заливать, я только накладывал еще музыку, там подправлял, корректировал. Был очень крутой ролик, мне он вообще прям понравился, потому что я вижу, что каждый ролик, который я делаю, он получается намного интереснее. Вот. И этот ролик уже очень крутой получился. И тут, блин, оно все удаляется, время 11 ночи, вечера там, да. Все, я расстроенный, я не могу теперь закончить этот ролик, потому что мне надо еще попереснимать некоторые кадры какие-то, чего-то доснять. И опять же, я не могу сделать его хуже, чем он был. И над этим теперь надо время, как бы, да. И плюс параллельно пришла вторая машина, уже Гольф, стоит на таможне. Вот, уже надо снимать другой ролик, а я еще не закончил это. Вот, я расскажу вкратце то, что с этой Хондой уже произошло. Значит, куплены уже запчасти на нее практически все. Есть радиаторы, есть новые фары, бампер, капот, крыло уже на покраску я дал. Значит, по проводке электрик уже начал разбираться. Мы ее перебирали, всю разобрали, каждый проводочек отдельно. Где что сгорело, где что не сгорело. Но по сути пострадал реально вот этот жгут проводов, который видите в изоленте. Вот, каждый проводочек этот отдельно просто пришлось заизолировать для того, чтобы не замыкало, да, мы пробовали подключение все проводки. Значит, машина в салоне полностью все зажглось, все заработало. Запустить машину пока еще не удалось, электрик над этим работает. Вот, о том, как она запустилась, и я думаю, уже сборка пойдет уже в следующем видео. Вот, поэтому наблюдайте, смотрите, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Комментируйте все это дело, все это происходящее. Стоит ремонт такого или не стоит. Вот. По поводу цены, значит, растаможка у нас получилась 7000 евро, мы ее купили. За растаможку мы заплатили 2 700, 2 800, там плюс-минус, не помню. Доставка 1200, дополнительно брокерский МРЭО, постановка на учет. Ну и ремонта, вот это все вместе с запчастями получается в районе $3000. 3-3,5, как бы, плюс-минус-то получится. На 3 мы уже как бы справились, да, покраска и запчасти. $500 я закладываю, вдруг что-то где-то еще может вылезти. Вот, итого машина выходит почти в $16 000. 2018 год, к сожалению, мы будем оформлять и 2017 годом, потому что, наши законы вот такие, хотя машина 18-го. Вот, и итог, как бы, $16 000, 18 год. 50 тысяч пробега, автомат, полный привод, машина с камерой передней, задней, как бы, нету кожи только, да. Достойный, хороший вариант и хороший конкурент Америки. Будет как получился, так получился. Вот. Но с Гольфом, я уверяю, там намного интереснее все, и по нему я буду снимать намного больше, потому что работы там вообще в край. Вот. Еду сейчас тачку эту смотреть. Все это уже будет в следующей серии по поводу Гольфа, да, я не буду в этом ролике выкладывать ничего. Следующий ролик будет про Гольф. Все, спасибо за просмотр. Всем удачи. Ставьте лайки, ставьте дизлайки, пишите комментарии по поводу этого всего. Вообще, как идея с восстановлением погорелых машин. Всем доброе утро. Все, выехал, погрузил Хонду на эвакуатор, подъехал эвакуатор в гаражи уже забирать ее. Сейчас там увяжется, привяжется и едем на таможню. Значит, заказали экспертизу по данному автомобилю. Эксперт выехал, посмотрел, пофоткал, как бы сделал свою оценку. И оценка повреждений, остатка автомобиля, скажем так, которые должны пройти на таможню, получилось 7700 там с копейками евро. То бишь таможня обязана по основанию этой экспертизы закрыть таможенную стоимость автомобиля по экспертизе 7700 там с копейками. Так, значит, приехали на таможню, беру весь пакет документов, иду в эту будку оформлять пропуск для заезда машины и эвакуатора, который ее привез. Так как машина не на ходу, в любом случае, и плюс границу она пересекала на Лафете, значит, на территорию таможни должна заехать на Лафете. Так, значит, по процедуре. Машина заезжает на веса, взвешивается. Дальше после взвешивания автомобиль заезжает на таможенную парковку и ожидает таможенного оформления. Значит, заехали на терминал, брокер уже на месте.
делаем фоточки, закидываем документы и погнали оформлять. Время сейчас 9:45. Значит, друзья, знакомлю вас с брокером. Значит, брокер лучший в своем деле за 2 года, с кем я сталкивался. Он оформляет реально машину за пару часов, ну, максимум это день проходит. Любая машина, горелая, битая, не битая. Он делает все вовремя, все четко, не надо ждать, все документы подали и занимайтесь своими делами, брокер занимается своими делами. Вот. Ну и предварительно по стоимости машины, що ви можете сказати? Ну, машина після пожежі постраждала, придбана за 7 тисяч євро, 17 рік, Honda. Такі тачки завжди через експертний звіт, тобто митниця не може скалькулювати сама вартість. Замовили експерта, експерт трохи підняв до 7760. Надію, що митниця прийме цей звіт і така і буде вартість. Податки очікуються 2800 євро. Ну окей, все, надеемся. Я поехал заниматься своими делами, брокер пошел заниматься своими делами. Працюємо. Все, гарного дня. 10 часов я оставил машину, оставил все документы, все на таможне у Юры и погнал заниматься своими делами. Жду от него обратной связи, когда будет что понятно. Брокер позвонил, езжай, забирай машину, все готово. Еду на таможню. Так, друзья, ну в общем, как и ожидалось, цена прошла, экспертиза помогла, и Юра выполнил свою работу на все 1000%, как всегда. Как бы не подвел, я абсолютно не удивлен, то, что машина прошла по этой цене. Вот, спасибо вам, огромный респект. Рекомендую любые машины вообще с любых регионов, Европы, это либо Америка, Грузия, там откуда угодно можно. Все делается за один день, даже если машина сильно проблемная. Машина, напомню, горевшая, у которой, ну, как бы это редкость, да, кто такие машины привозит, и с ней надо хорошо поработать. Мы привезли машину в 10 утра на терминал, в 3 часа, да, в 3 уже позвонили. В 3 часа уже был звонок: Саша, приезжай, забирай машину. Круто, работа выполнена, огонь. Ну и следующие машины на неделе заходят. Также смотрите, что там будет по стоимости и по всему остальному. Головне, коли нема додаткових витрат, коли все прогнозовано і податки не збільшуються. Це дуже важливо для мене. Бюджет – це дуже важливо. Це саме головне при покупці тачки. Не вилазить за бюджет. Значит, что хочу рассказать вообще про брокеров. 2 года последние плотно занимаюсь растаможкой машин. Значит, неоднократно брокеры говорят: да, мы все быстро сделаем, да, все пройдет вообще в огнях, цены пройдут. Ну вот есть у меня такие брокеры, которые растамаживали мне машины, и цена, к примеру, покупки была там 8 тысяч евро. Таможня завышала машину на 15 тысяч евро. Нам приходилось доплачивать эти деньги, и по сей день идут суды еще для того, чтобы вернуть эти деньги. А переплата между такой оценкой выходит в районе 50-60 тысяч гривен. То есть 2000 евро это мы платим налогов просто ни за что. И плюс теперь мы платим еще за суды, за каждый суд по 2000 гривен, юристу там по определенную сумму тоже надо за каждый иск заплатить. И у меня прошел уже по одной машине суд мы выиграли, по второй машине суд мы выиграли. Прошла апелляция, которая отказала нам в нашем выигрыше, и дальше мы подаем еще на Верховный суд. И процедура длится уже практически 2-й год. Данный брокер Юрий Коха, ну, он выполняет вообще свои обязанности. То есть он знает, какие документы правильно надо подавать, он знает, как их надо подавать. И в один день все это делается. Таможня не может завысить стоимость, потому что она просто не имеет для этого оснований. Брокер, который не знает свою работу, который не знает документы, которые нужно подавать, а так какие-то на бум там подаст, и вот я знаю, там надо тот документ. Вот подал, и потом бах, ой, извините за завышение, а потом в суде можете обжаловать. С Юрием Коханом таких вопросов в принципе ни разу не возникало. Если он предварительно стоимость называл, там эта машина пройдет столько-то. Если же нет, делаем экспертизу, и она там будет чуть-чуть завышенная. Вот. Ну, без проблем, делаем экспертизу, стоимость немножко завышена. Данную машину мы купили за 7 тысяч евро, нам завысили на 700 евро, это в принципе ничего. На таможенных налогах это отобразилось в 9 тысяч гривен, то бишь 300 евро. Фигня, в принципе. Для такой машины это достойный результат. Вот. И плюс это не заняло несколько дней. Мы с утра машину привезли, мы вечером машину забрали. Поэтому брокера рекомендую. Хороший человек, работает, дает четкие задачи и сам выполняет четко свою работу. Быстро, четко, без лишних разговоров, без лишних вопросов. Значит, ссылочку на него оставлю в описании под видео, ну и подпишитесь на него также. Значит, друзья, что хочу добавить еще про таможенных брокеров. Их в Украине очень много, поэтому мой вам совет: работайте с проверенными людьми,
которые компетентны в своих вопросах. Потому что я неоднократно сталкивался с брокерами, которые вроде бы что-то и могут сделать, но у них постоянно вылазит какая-то проблема. Вечно им надо какая-то дополнительная бумажка, дополнительная какая-то справка надо. Вы тратите на этом свое время и тратите свои деньги, и нервы в том числе тоже туда же уходят. Вот, поэтому работайте с проверенными людьми. Все, значит, Honda приезжает уже в гараж, и занимаемся ремонтом. Погнали, посмотрим, что там с повреждениями, насколько все серьезно, заведется вообще ли она, эта машина. Кубки или это просто потраченные деньги. Значит, поснимал все лишние, основные лишние детали, да. По этой стороне вообще ничего не горело, все целенькое. Краска нигде не полезла. Тут он начал пластик отколупывать, местами видно целая старая краска осталась. То есть эту деталь перечухать, и все, и можно красить абсолютно все. То же самое здесь. Основная часть кузова, она вот это вот один кусочек, который поржавел. Этот усилитель, он съемный, это расходник, в общем, снимается. Вот 3 болта выбрасываются и ставится новый, если надо. Но это усилитель, он не играет роли никакой несущей, машина из-за него не сгниет. Вообще все тут замечательно. Крыло в грунтовке, отчухалось, перекрасилось. Тут все на месте. Шланги, патрубки, алюминий, это все. Вот еще такие моменты доколупать. Ну, тут просто этот наш шланг поменять полностью. Тут он расплавился и алюминий потек. Вот, критично, по машине абсолютно ничего нету. Это, я скажу, лучший вариант, чем ударенная машина по морде и вваренная китайская вся морда. Потому что в оригинале вот эти все части, они отдельно продаются. Вот этот кусочек, вот этот кусочек, вот этот кусочек. Каждая вот эта из деталей стоит как минимум по $100-150 в оригинале. А китайское барахло, сделанное с металла в 2 раза тоньше, которое играет. И в принципе как бы конструкция автомобиля уже потом становится очень хлипкая. Значит, полностью почистили переднюю часть, частично пескоструем, частично наждачной бумагой где-то поубирали. Вот, нигде ржавчины не осталось. Вот, кузовщина, в принципе, полностью ровная, не покрученная, вообще ничего с ней не случилось. Вот, сейчас ее грунтуем, скрываем краской, и все, и можно приступать к сборке. Значит, грунтуем всю поверхность, которая была зачищенная, кислотным грунтом. Кислотный грунт, он не позволяет дальше металлу где-то как бы коррозию развивать, ржаветь и уничтожаться. Потом наносим второй слой обычного заводского грунта, который идет как цвет машины. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, дизлайки, пишите комментарии, делитесь каналом. Дальше будут еще видосы по поводу сгоревшего гольфа, который очень сильно сгорел. Он и в салоне сгорел, и под капотом сгорел. Там восстановление на порядок вообще было. Ай да машина, ай да класс. Страшно дверь открывать. Не, ну что, не так уж тут все и плохо. Могло быть и хуже, конечно. Дырка такая в торпеде. Що ти говориш, що тут капот чуть-чуть подогнуть, да? Да. Тут підігнути, тут підварити і взагалі буде як новий. Крыло можно отпескоструить, я думаю, но вообще, в принципе, ровное почти. Почти ровное. Какой бонус? 10 евро. Очечков нема там случайно? Не, очечков нема. Следующий выпуск уже через 2 дня про Volkswagen Golf, который был очень сильно горевший в салоне, горевший под капотом. Будем его восстанавливать. Машина ни в коем случае не пойдет на разборку, она будет реально восстанавливаться.